кстати, хотелось бы тоже напомнить, есть разные моменты, знаете, после того, как человек выпивает, он может сказать «горько». Все понятно, что целует жених. Вы можете сказать «салатка». У нас целует невеста жениха. А что у нас есть еще? Вы знаете? Пресно? Ну что, кто знает, что обозначает «пресно»? Не Не что? Да, и такой есть. Если кто знает, А вот вино подойдет? Или это... Ну, подойдет. по методике гештальта подойдет вино? Я думаю, вот именно по методике гештальта не подходит. Нет, нет, да. Не подходит, не подходит. Подходит. Так, подходит. Ну это специалисты просто в области гештальта, поэтому не спорьте с ними. Мы хотели бы сейчас их пригласить сюда, вот на Пожалуйста, эту сюда. импровизированную аванс. купить скидлс в ленте. Знаю, кто это... И кто будет платить за все эти скидлсы? Кто из вас будет воспитывать ваших детей? Да теперь они должны целовать друг друга. Там на концерте два раза целуются. Как ты думаешь, куда? Ну что, у этой команды пока хорошо получается целовать все то, что выше плеч. Кто-то пытается делать на качество, а кто-то получает удовольствие. У нас победительница в этой команде, Маша, она У нас имеет право именно молодожен. Ну что, давайте поаплодируем нашим... А Это символизирует, что две сми зажгли новую семью. Вот она, новая семья!